Всем привет, друзья! Наконец-то решила я записать видео по рисованию реалистичных лиц или просто портретов. Для тех, кто хочет рисовать портреты, либо просто очень любит, увлекается рисованием лиц, хочет это изучить поглубже. Расскажу вам весь свой опыт, все это я структурировала, и я надеюсь, вам будет все понятно. Именно конкретно в этом видео мы с вами разберем основные понятия. Дальше в последующих видео мы будем связано разбирать основные моменты, которые нам помогут потом в будущем, и в принципе на нашем этом занятии, на нашем этом курсе собирать воедино лица разные. То есть нужно иметь в руках инструменты. Это не карандаш, карандаш тоже нам нужен, да, но нам нужны будут еще такие инструменты, как основные понятия, методики, основные задачи, то есть путь работы, этапность работы, да. Давайте пробежимся по основным понятиям. То есть, когда мы с вами видим какую-то картинку, тут у вас уже женщина красивая на вас смотрит целую минуту, а когда мы с вами смотрим на определенное лицо, на конкретное, да, мы видим красивую картинку просто, да, вот в данном случае красивые лица бывают разные при этом. При этом нам нужно с вами научиться анализировать эту картинку, чтобы мы могли ее воспроизвести. Здесь, возможно, на первое время нужно отключить свое воображение и заняться таким очень холодным анализом, для того, чтобы у вас основные понятия все улеглись, и вам было гораздо проще потом эти основные понятия уже в процесс творческий включать, но не наоборот. Итак, основные у нас понятия, которыми нужно владеть. Первое – это форма. Здесь вот я написала. Форм у нас здесь целая куча. Это форма глаз, это форма макияжа, форма бровей, форма лица, в принципе, да. Форма даже вот этой вот линии роста волос. Форма носа, форма губ и так далее. То есть формы здесь колоссальное количество. И нам с вами нужно обязательно понимать эти формы, видеть и анализировать их. Первое – изгибы. Мы должны научиться с вами анализировать эти изгибы по их силе, степени, направлению и форме. То есть, насколько этот изгиб силен, насколько он прогнутый, сильно, слабо, да. Например, вот этот, да, изгиб мы должны смотреть. Вот этот изгиб мы можем анализировать относительно горизонтальной линии, например, да, насколько он крут. То есть, нам нужно с вами угол смотреть относительно горизонтальной линии, относительно горизонта, в принципе. То есть, силу прогиба нам нужно с вами смотреть. Если, например, вот это место, да, смотри, здесь тоже есть изгиб, то есть губы имеют конкретную форму, и вот этот изгиб, его аналитика нам помогут эти губы повторить. То есть относительно горизонтальной линии, как идет у нас вот этот вот изгиб, чтобы мы сами не вот так вот, да, его рисовали. Нам нужно именно вот эту вот степень, вот эту вот величину с вами понять. Какой вот этот угол. Не нужно уж там, да, совсем в градусах, в миллиметрах это все смотреть, но относительно мы должны это все понимать и научиться повторять. То есть нам с вами по изгибу нужно понимать силу, степень, направление изгиба. Здесь он идет вниз, здесь он идет наверх. Потом дальше опять вниз идет прогиб, да. То есть нужно понимать тоже направление вниз, направо, там, налево, наверх идет прогиб. И форма этого прогиба. Потому что у нас с вами... форму я написала так, что мы с вами, например, смотрели вот этот прогиб и вот этот прогиб. Вот этот более мягкий идет, да, прогиб. Вот этот поострее идет. То есть сама форма еще прогиба тоже имеет значение. Следующее, что нам нужно с вами знать про изгибы, это длина составляющих, не про изгибы, вернее, а про форму. Длина составляющих линий. О чем тут речь? Давайте по брови посмотрим. Вот у нас с вами бровь. Целиком бровь у нас, вот она. А длину-то составляющих
линий эту форму нам же тоже нужно понимать, друзья мои. Смотрите, здесь у нас с вами идет длина составляющих линий. Вот она у нас одна длина. Сколько здесь? Ну, не в сантиметрах, да, а действительно нас пропорциональность интересует. И вот она у нас с вами идет. Они здесь идут в определенной зависимости, определенной пропорциональности друг от друга. То есть форма брови будет зависеть от того, правильно ли вы повторите вот эту пропорциональность, про которую мы с вами еще будем сегодня говорить вот на этом уроке. Точки изгибов, то есть место изгибов. Ну вот место изгибов как раз у нас немножко повторяет предыдущие понятия. И мы здесь с вами место изгиба, то есть насколько точка делит эту форму, в каком месте она делит ее и на какие части она ее делит. То есть где эта точка находится так, чтобы именно в такой пропорциональности ее разделить. Пропорциональность, про которую мы только что говорили, пару слов. Это понятие тоже нужно у себя в голове уложить. Что это значит? Пропорциональность бывает у нас разная. То есть пропорциональность это по сути как относительность, то есть сколько у нас, насколько одно яблоко больше другого, да, и так далее. Ну вот это когда вы, например, смотрите на человека, и там, если вы видите, у него там один глаз больше другого или меньше другого, да, это идет, как вы видите, пропорциональность, то, что у человека глаза непропорциональны. Или, например, ну вот голова, говорят, там непропорционально большая к телу, да, идет. Это когда у нас с вами есть какое-то стереотипное измерение, и мы с вами понимаем, что вот голова у человека, да, она вкладывается в тело еще там 8 раз, да, к примеру. А у этого человека вкладывается голова 4 раза в тело, то есть она непропорционально большая. Пропорция это сколько у нас одна часть вкладывается в другую часть, чтобы нам их связать вот именно этой пропорциональностью, да, вот уравнением таким. Пропорциональность, ребята, бывает разная. Не просто предметы друг с другом могут пропорционировать, могут еще между собой пропорционировать расстояние между деталями. То есть расстояние между деталями нам когда важно? Когда мы с вами берем большую картинку, и нам с вами нужно это перенести на маленький, да, какой-то носитель, то есть мы с вами берем большую, то, что мы с вами будем делать в принципе, да, потом уже на практических занятиях. И нам с вами нужно будет большую картинку перенести на маленькую. Вот такого размера у меня будет здесь листочек, да, к примеру. И нам с вами пропорционально нужно перенести вот это лицо сюда. Пропорциональность расстояний это что? Это у нас с вами, к примеру, вот это расстояние между бровями у нас должно вот здесь вот пропорционально, насколько у нас лицо вот это больше вот этого итогового, да, так у нас расстояние между бровями должно быть настолько же пропорционально меньше. Например, мы здесь лицо рисуем в 10 раз меньше, да, в 10 раз меньше мы рисуем здесь лицо. Так у нас расстояние вот это между бровями здесь должно быть в 10 раз меньше, чем вот это, понятно, да? И, к примеру, если оно у нас здесь 2 сантиметра, то здесь оно у нас должно быть 2 миллиметра. Верно? Вот, то есть пропорциональность расстояния должна у нас с вами сохраняться. Также пропорциональность расстояний может у нас рассматриваться по-другому. Например, расстояние у нас с вами от глаза, от уголочка глаза до, ну, к примеру, вот этой точки носа, то есть где у нас заканчивается с вами крыло носа, вот оно, да? А расстояние от этой же точки до начала брови у нас с вами вот такое. То есть у нас с вами пропорциональность расстояний, видите, какая идет? То есть насколько вот это расстояние меньше, чем вот это, или насколько вот это расстояние больше вот этого. То есть, смотрите, мы можем с вами здесь, в принципе, мерить даже, да, как, ну, можем пальчиками, можем ручками мерить, можем, например, мерить вот так вот с вами. Вот так. Мы можем листочком с вами мерить. То есть у нас с вами вот оно расстояние. И оно у нас сюда практически еще 2 раза укладывается. То есть это идет пропорциональность, что вот это расстояние у нас практически в 2 раза больше, чем вот это. Это тоже пропорциональность расстояния. Дальше пропорциональность у нас бывает не только расстояний, но и размеров деталей. К примеру, размер радужки относительно всего глаза.
ну, всего глаза, я имею в виду разреза глаза. Вот относительно, ну, давайте возьмем бесслезные точки относительно вот этого вот расстояния целиком, да. То есть относительность деталей друг относительно друга. То есть вот это расстояние, размер самой радужки, сколько она составляет целиком, да, вот от глазного яблока. Ну, то есть, если, например, у нас можно даже вот так посмотреть, у нас с вами половина радужки идет в левую сторону и половина радужки еще в правую сторону. То есть у нас получается с вами, что радужка целиком вот это вот занимает, то есть она получается в 2 раза меньше, чем у нас целиком вот это вот расстояние, потому что у нас еще столько же, да, остается. Можно попроще, например, смотреть пропорциональность, да, как у нас здесь может по деталям друг относительно друга. Мы можем с вами посмотреть, сколько у нас вот расстояние глаз от внутренней точки до внешней точки, как это расстояние у нас с вами соотносится с носом. От уголочка глаза до внешнего уголочка, вот, и с носом, как у нас оно соотносится. Смотрите, какая разница, да? То есть у нас нос получается шире, чем глаз. Вот у нас получается нос какой. А вот у нас какой глаз. Вот эти 2 линии составляют друг с другом определенную пропорциональность, то есть определенные размеры. Пропорциональность у нас с вами получается, то есть насколько одна деталь больше или меньше другой, да, там или наоборот. То есть у нас, мы же с вами вот так видим, если я вас вот так просто спрошу, вот какая линия больше, длиннее, вот это или вот это? Вы же скажете сразу, да, ну, может, немножко подумайте, больше, конечно, вот это длиннее, ну, это же видно, да? А насколько она длиннее? Вот это как раз и есть пропорциональность. Это вот отношение, разница вот это, да, получается. Даже не разница, а отношение идет. Но разница это у нас получается вот она, да. Ну, грубо говоря, да, если вот мы сейчас сами еще... ну вот, видите, я прям четко отметила. Глазомер-то жив? Вот, то есть разница у нас вот. А пропорциональность это именно отношение получается. Ну, смотря, да, что мы будем, к чему, если считать. Это у нас, например, вот это вот у нас единица, а вот это у нас получается единица и 1, 2, 3, 4. 1, 2. Вот эту вот часть мы смотрим, сколько она входит. 1, 2, 3, 4. Ну, почти 5 раз. Единица целая и 1/5. Ну, математика такая, да, прям совсем. Но, грубо говоря, то, что у нас, мы смотрим размер вот этот, вот с этой линией, вот это у нас меньше, вот это больше. Вопрос насколько. Вы можете это как на глаз смотреть, да, но вот можно, конечно, это все точнее делать. Пропорциональность есть также у форм. Пропорциональность есть у формы, это такое понятие немножечко размыто. То есть, к примеру, у нас с вами есть просто, ну, относительность, да, форм, например. Здесь можно смотреть, к примеру, пропорциональность и относительность одинаковых деталей. К примеру, бывает, что одна бровка там шире другой, одна бровка короче другой, даже, ну, даже не короче, а более изогнутая и так далее. Такое более размытое, как я уже говорила, да, понятие. Следующее, что нам нужно с вами понять, что такое схема. Схема у нас работает, когда мы с вами уже все вместе, все детали в кучу собираем. Здесь нам с вами нужно обязательно понять, схема это именно то, как все детали друг с другом соотносятся, именно вот в схеме, как они, где они стоят друг относительно друга, то есть место, на каком расстоянии они друг от друга, как эти расстояния друг с другом, опять же, пропорционируют, соотносятся, да, то есть насколько у вас вот глаза отставлены друг от друга, вот это расстояние. И насколько у вас брови расставлены друг от друга. И вы эту пропорцию тоже должны сохранить на маленьком, на вашем рисуночке. То есть у вас в схеме должно повторяться место, детали друг относительно друга, размер всех деталей. То есть если у вас губы по размеру вот такие,
а глаз по размеру вот такой, у вас вот это вот и должно сохраниться на вашей картинке, которую вы рисуете. То есть у вас глаз вот он по размеру, а губы у вас вот они какие, раз и еще почти раз, да, то есть именно у вас должны вот размеры все соотноситься правильно. Ни в коем разе глаз, если вы хотите, конечно, реалистичные лица рисовать, повторять, да, ни в коем случае глаз не должен быть больше по размеру, чем губы. И форма, конечно же, всех деталей, то есть, если вы смотрите на губы, с какой формой они у вас ассоциируются, то есть они здесь более круглые, да, вот эта часть, чтобы вы форму правильно повторили, чтобы не такие у вас губы, не прямоугольные были, да, чтобы у вас не вот так вот, а было, то совсем другой человек, да, получится. Форма, например, вот здесь вот, чтобы у вас вот так вот не получилось, то есть формы все нужно соблюдать, то есть это уже совсем другой человек будет. Форма носа уже, я уже не говорю про то, что форма отдельно глаз, да, и так далее. То есть основные понятия, которые вам нужно в голове себя устаканить, это форма каждой детали, вы должны ее научиться анализировать и повторять. Форма состоит из изгибов. Изгиб, в свою очередь, это сила, степень, направления формы изгиба. И дальше форма у нас это длина составляющих линий. То есть, к примеру, у вас вот она. Форма, да, длина составляющих линий, например, до изгиба вы можете смотреть. Вы можете смотреть до изгиба. Длина вот эта, длина вот эта, длина вот эта. Если я хочу вот эту линию повторить, то мне нужно даже в более мелком, да, варианте. Я вот эти вот две точки поставила. А вот это вот расстояние, это, смотрите, уже больше должно быть, да. То есть вот оно, одно расстояние. А вот это уже дальше идет, должно быть. Вот у меня вот это расстояние должно быть больше. Здесь. Вот это расстояние от этой точки до этой должно быть больше, чем от этой до этой точки. И наверх вот сюда пошла. И точки изгибов, да. Ну, то есть, где у нас эти точки находятся, чтобы я не нарисовала вот так вот, да. То есть, где у нас эти точки находятся на этой линии. Второе, очень важное, это пропорциональность. Пропорциональность есть разная. Есть пропорциональность расстояний, есть пропорциональность размеров деталей друг относительно друга. Что больше глаз или нос, что больше там ноздря каждая, либо центральная часть носа. Да, то есть бывает нос-то вот такой, да. То есть что у нас вот эта вот центральная часть какая, да, вот такая большая. А ноздря вот здесь вот маленькая. А бывает наоборот, что центральная часть вот такая вот малюсенькая, а ноздри вот такие вот большие. Да, то есть пропорциональность, насколько у нас вот это вот расстояние тоже. Вот с этим как они соотносятся. И пропорциональность формы, это больше идет такое понятие общее. То есть форма больше круглая, овальная, больше там квадратная и так далее. То есть как вы эти формы видите, соотносите друг с другом. Ну и схема целиком, это как вы будете все составлять друг относительно друга, на каком-то все расстоянии друг от друга, какое-то, соответственно, размера, все детали друг относительно друга и так далее. То есть схема это все целиком.